Это сериал Monster High Stop Motion. Незнакомец стучится в дверь и снимают его Виолетта. Всем привет. И я, Лера. Мы начинаем. Ой, Фрэнки, что случилось? Неужели я... нет, я у себя дома, не у тебя. Я не знаю, но после вечеринки я уснула около тебя. После какой вечеринки? Ты что, не знаешь? Риос Горгон нас пригласил. Или ты уже забыла? Ой. Ты такая пьяная, то что уже падаешь. Итак, девочки, уже давно жили в этой квартире. Итак, и вдруг через неделю после той вечеринки, они слышали какие-то странные звуки, стуки и тому подобное. У Клео начала отваливаться рука. Моя рука! А у Фрэнки почему-то все было в порядке. Клео, ну что опять у тебя случилось? У меня опять рука отвалилась, но я ее приделала. Понятно. Фрэнки, ты что делаешь? Ты что меня пугаешь? Можно потише говорить? Я тут не шарахнулась. О, какая-то записка. О, в этой записке написано: уезжайте, а то хуже будет. Фрэнки! Фрэнки! Иду. Ну что еще за дела? Помнишь же все эти страшные звуки? Ну да. Это Слендер. Или еще кто-то. Ты думаешь? Да, конечно. Вот стучали сейчас. Нам прислали записку. Уезжайте, а то хуже будет. Это все ерунда. Ну что ты болтаешь? Я не болтаю. А записка тем временем каким-то образом испарилась. Пошли, покажу быстрее. Ай да. Вот она. А где же она? Я не знаю. Хватит падать. Давай. Тихо. Клео. Клео. Что случилось? Давай. Зачем? Ну, как тебе это еще говорить? Мы сейчас пойдем гулять. Ты что, не Зачем знаешь? гулять? Собаки же пропадут наши. Ой, наши щенки. Ой-ой-ой. А думаешь, пропадут? Конечно. Я тебе рассказывала про записку. Ну, не знаю. Я пошла есть. Принеси мне тоже. О, ладно. На, кушай, я пока что посижу. А, что это? Клео, иди открой. Мне плохо, иди ты открой. Ну ладно, сейчас пойду. Кто это? Раскрывается дверь. Я Слендер. Так, дорогие телезрители, это не шутки были с камерой. Кажется, когда мы это все заснимали,
Тут правда кто-то появился.